Всем привет, ребяточки! Всем привет! Вы, как обычно, на канале Своим ходом. С вами Лизончик, Виталик. И мы продолжаем свои мощные, сочные, как этот персик, выпуски из Китая. Это второй выпуск из Шанхая. И, как всегда, ставим лайк до просмотра, потому что качественный контент на вашем экране. Погнали! Новый день, друзья, в Шанхае. Мы проснулись. Время сейчас 8 утра, как видите. Все спешат на работу. И мы, как обычно, спускаемся в метро. А за кадром, это он только для вас в метро спускается. А за кадром, вызови мне такси. Я не люблю пересадки. Я не хочу ехать в метро. Самый лучший день. Заходил в метро, покупал билет. Ну, здесь, в принципе, сами переходы. Смотрите, вот мы сейчас на переходе. Посмотрите, сколько много места. Много китайцев, много места. Все быстренько, шустренько. Даже нигде, никогда долго не стоишь в очереди. На выходе карточка просто съедается, смотрите. Все, и можно проходить. Такое ощущение, что ты вообще не станция метро, да, какой-то торговый центр. Все, хватит восхищаться, а то какие-то заказные ролики пошли. Все будут писать заказные ролики. Кто вам заплатил, чтобы снять Китай? И, друзья, добро пожаловать во вторую часть о Шанхае. О, вот это да, выходишь и прям Макдональдс напротив. Сейчас мы сначала перекусим в Макдаке, встретимся с нашим другом Серегой. Мы с ним, кстати, познакомились на острове Боракай. Он был нашим подписчиком 4 года назад. И вот спустя 4 года мы сейчас встретимся здесь. Возьмем небольшое интервью, потому что он здесь живет уже очень много лет. Вообще прикольно, вот когда просыпаешься не в отеле, а в квартире, да, получается? Да. Мы же живем в квартире. И такое ощущение, что ты вот на 4-5 дней становишься местным жителем. И как обычный человек просыпаешься, идешь по своим делам, показываешь вам город Шанхай. Мы обычно не любим квартиры как-то, да? Просто здесь квартирка хорошая попала. Ну да. Обычно фу. И очень красивый вид. А вы, кстати, оценили новую шляпу Лизончика, которую я ей приобрел? С очками. Хотела сказать, что ты меня купила. Да, это я все купил. Сейчас будет лайфхак, друзья, если вы тоже любите Макдак, если у вас нет карт и местных средств, чтобы заплатить за это дело, потому что, видите, вот есть как бы аппарат, но принимает только UniPay и какой-то Quick Pass. Здесь нету ни мастер-карда, ничего. И чтобы сделать заказ, то есть как обычно выбираете себе то, что вы взяли, нажимаем Complete Order, дальше вот сюда. Дальше из 3 нажимаем первое. И теперь либо ждем, либо можно сразу сбросить вот этой кнопкой. Или просто ждем, выходит чек. Дальше на менюшке появляется. Ваша транзакция провалилась, вот надо нажать аборт. Все. И дальше заплатить на кассе, да. И вот с этим чеком идете на кассу и оплачиваете уже наличкой. И тем самым на кассе не нужно будет ничего объяснять. Сегодня нам завтрак обошелся в 40-50. Что может быть прекраснее 2 куриных грудочек в бургере? Ну, друзья, вот и тот самый Серега. 9 лет живет здесь в Шанхае. Всю жизнь осознанную. Почти всю жизнь, да. Мы сейчас погуляем, позадаем классные вопросы и получим у нас такое своеобразное интервью, замиксованное с красивыми видами Шанхая. Улица эта называется Ист Нанзин. Это самая популярная туристическая улица здесь, в городе Шанхай. Так что, ребята, обязательно приходите. Мы здесь погуляли вечером, очень красиво, все горит. Но и днем тоже огромное количество людей, много магазинов, пошопиться можно вообще. Идеальное место для прогулок. Вот снова перед вами набережная города Шанхай. Конечно, совершенно другой вид, потому что все в солнечных лучах. Такая дымка смотрится бомбически. Вообще вот днем и ночью 2 совершенно разных города, поэтому просто вы обязаны застать и дневной, и ночной Шанхай. Все эти высотные здания, которые мы с вами вчера видели, они все были с подсветкой, там было написано I love Shanghai. Это башня телевизионная, вся тоже горела ярко. А сейчас, ну тоже прикольно, но нужно ночью сюда приходить, согласитесь? Да, вечером классно. Днем как-то, знаете, обычный город с высотными зданиями. Друзья, у нас, кстати говоря, теперь получается временный оператор. Потому что у Сереги есть камера, он нас со стороны поснимает, и мы давно мечтаем, чтобы с нами путешествовал оператор. Но оператор стоит до хрена денег, ему нужно оплатить перелет, гостиницу. А Серега вот сегодня на добровольных началах просто, да, нас немножко поснимает и разнообразит наши видео на канале. Видите, вот такое здание стоит. Очень сильно отличается вообще от всей архитектуры Шанхая. И наверху возвышается российский флаг. Это консульство Российской Федерации. Нормальное местечко себе выбрали. Центр Шанхая, посольство России. Красота. На этом мосту, который находится, получается, с левой стороны от набережной, очень любят делать фотосессии, такие свадебные, романтические. И вот прямо сейчас у вас на экранах видите молодожены. И красивенькие. Счастливые. Здесь еще есть северная набережная. Вдоль нее проходят такие, знаете, мини-парки. Тоже очень прикольно погулять, подышать свежим воздухом. Кстати говоря, говорили, что здесь воздух такой будет не чистый,
очень сильно отличается от острова Хайнань, но на самом деле я прям иду, вот, и прям, вот, знаете, как-то свежо, хорошо, там дышится приятно. Здесь на Северной набережной есть какой-то гигантский торговый центр, такое ощущение, что он вообще заброшен, здесь нет людей. Тут очень прикольная локация для фоток, потому что вот эта конструкция, она вызывает только эмоции. Это какой-то ненормальный архитектор, видимо, придумал, дизайнер. Смотрится обалденно. Оп, посмотрите, ребята. Полиция едет на таком маленьком пушечном велосипедике. Обратите внимание на эту дорогу. То есть это беговая дорожка прямо вдоль набережной. Посмотрите, как она клево сделана. Все так ровненько, прекрасненько. Бежишь, занимаешься спортом и наслаждаешься прекрасными видами города. Да, смотрите, небоскребы видны. Вообще огонь. Мы прямо сейчас в сторис нашего инстаграма записали видео, познакомили подписчиков с Серегой, сказали, что он здесь живет 9 лет и попросили написать интересные вопросы про Китай, про город Шанхай. И пока мы гуляем, сегодня Серега на эти вопросы поотвечает. Итак, друзья, первый вопрос, соответственно, как ты сюда приехал, туда-сюда? Я работал в Казахстане у себя в городе Караганде. Скучная жизнь, и решил поехать за границу поучиться. На тот момент, в 2010 году, это был самый дешевый город, куда приехать. Шанхай? Да. Можно было поехать в Европу, очень дорого. Штаты тоже очень дорого. Я решил приехать в Шанхай, поучиться хотя бы год языку. Но в итоге все закончилось тем, что язык год, 4 года бакалавра и 3 года магистратуры, вот уже почти год работаю. Сейчас мы вам покажем, как работают тут подобные автоматы. То есть здесь нужно сканировать QR-код, и сразу высвечивается менюшка со всем тем, что находится внутри. То есть выбираешь, то есть на самом автомате ничего нажимать не нужно, потому что на нем даже нет никаких кнопок. Вот снялось 2,5 юаней и... О, видите, без кнопок, без всего. Достаем, забираем. Ой, тут салфетки есть. Вот это технологии. Дальше двое салфеток. В Китае почти все телефоны производятся, там нет необходимости, чтобы был NFC. Если в России все постоянно используют NFC для оплаты, здесь еще чисто на QR-кодах завязано. Так, друзья, мы отдали по 2 юаня. Нам дали такие вот жетончики. Они просто вот сюда скидываются. Все, и проходится. Это вход на пирс, откуда сейчас нас паромчик на ту сторону доставит. Получается много разных способов. Есть метро, есть подземный тоннель, который показывали в Орле и Решке, да, такой, да? Дорогой, беспонтовый. Но мы его видели, нам не интересно. Следующий способ это получается на паромчике. И как видите, здесь есть мосты, по которым тоже можно переправиться, соответственно, на автомобиль, на каком-то транспорте. И туда не пускают скутеры, поэтому у них один вариант есть. Это вот взять, да, купить паромчик и отправиться туда. А это, например, вот чувак, смотрите, на скутере, у него, видите, голубой контейнер, в нем находится, видимо, еда, потому что это 100%. Ага. Это доставка еды, и, то есть, люди, которые живут на той стороне реки, заказали еду, и ему приходится, видите, добираться вот таким способом. Я тебе сейчас покажу офигенные самодельные перчатки, вот Да. если денег нет. Вот, если денег нет, смотрите, такие перчатки классные вообще, вот такие, огонь. Скотч, пакеты, а у кого-то модные перчатки, видите, вот такие вот тепленькие. Все, ребят, залетаем, смотрите, какой ажиотаж. Вот можно выйти на верхнюю палубу и насладиться видами панорамными на город Шанхай, на проплывающие мимо баржи с товаром. Кстати говоря, баржи ходят только днем. Когда мы ночью были здесь, вообще пустая река, только эти экскурсионные всякие кораблики. Чтобы переправиться с одного берега на другой, вот буквально минута. Все, минута, и ты уже на другой стороне. Время следующего вопроса, пока мы подходим к набережной на другой стороне. Вообще, стоит ли сюда ехать ребятам, работать учителями или моделями, потому что это очень популярно? Мне кажется, не стоит в Шанхай ехать, если только нет официального договора трудового. Потому что все это нелегально, и тут стало очень сильно строго с этим. Огромные штрафы по 200 тысяч рублей. И один раз штраф, второй раз уже депортация, и снова штраф. То есть это вообще тема такая очень наболевшая. Поэтому, если хотите ехать, то уже едьте в маленькие города, там с этим более-менее так. Короче, лавочку уже прикрыли. Да, лавочку прикрыли, и очень много людей из Украины приехало после не самых таких интересных там событий. Вон там набережная, и вдоль всей набережной находятся вот такие вот домики. Смотрите, это не просто домики, это не кафе, не ресторан. Там можно просто посидеть, отдохнуть. Там есть зарядки, можно подзарядиться и также сходить в туалет. Очень удобно. Получается, можно отдохнуть. Ага. Есть бесплатный Wi-Fi, вода питьевая, машина, где можно купить какие-то ништяки, локеры, то есть закрыть свои вещи, оставить. То есть ты такой с аэропорта прилетел, Да, вещи можете кинул и поехал Но по я городу думаю, гулять. не совсем большие, они Ну, маленькие такие, да? Да. Umbrellas, то есть, да, зонтики, подзарядиться. Это дефибриллятор Ага. и быстрая помощь. Не, вообще красота. И они по всей набережной раскиданы. Я слышал, что раньше ребята, которые приезжали и устраивались там учителями, моделями и так далее, зарабатывали, за месяц 3 штуки баксов. Вот сейчас как вообще с этим? Это по-прежнему можно, но это нелегально. Оно и раньше было нелегально. Ну а деньги сейчас такие нелегально. же? Есть даже больше.
Ага. Вот. Но штрафы возросли тоже в несколько раз. Соответственно, в Шанхай я не советую приезжать это делать. Ага. Лучше какие-то маленькие города. Там менее контролируется. А я слышал, что вообще типа у всех ценник упал, ну, заработок. То есть раньше было там 3 штуки баксов, сейчас стала огромная конкуренция. Есть такое? Наверное, средний ценник, конечно, упал. За счет того, что рынок 100 переполнен. баксов месяц стало, да, вместо 3000 долларов. Ну, не. Все равно 2000 долларов, мне кажется, на фуллтайме тичер всегда найдет. Мгм. Это по-любому. Ну, короче, ребята, сами решайте, рискуйте. Просто действительно очень популярная тема. Нам тоже многие задают вопросы, узнаете, как там с этим. Вот хочу поехать в Китай работать. Как-то вот так. Здесь уже такая набережная более спокойная. Вот гуляешь, смотрите, очень мало людей. Побегать можно, беговые дорожки. Зацените такой здоровый колокол. Рядом с набережной висит. Тут китайские иероглифы. Серега, ты можешь прочитать, что здесь написано? Древний иероглиф. Ну, не, в основном, нормальный, да? Джонгу, это Китай, опять, Синнан. Они, кстати, сверху вниз читаются, это старое. Ты же, получается, даже когда учился, писал диссертации на китайском. Я 2 диплома написал, Ты бакалавра лучше... и диссертацию. Как ты вообще выучил? Ты сколько знаешь символов? Их же 3000, да, или больше? Мой словарный запас оценивается в 10 тысяч иероглифов. Ага, Должен быть. ага. Мне кажется, нет. Но вообще вот в Китае, мне вот самому интересно, просто вот, например, смотри, вот иероглиф, да? Он означает одно слово или он может целое предложение И означать? так, и так. Нет, предложение не может означать, но он может быть словом, либо частью слова. Мгм. И у каждого иероглифа есть ключи. Допустим, вот этот один ключ, вот это один, вот 2 ключа. То есть здесь 3 ключа на самом деле. Ага, и в И сочетании они получается, каждый- да? Да, они каждый что-то значат. Но дело в том, что это упрощенные иероглифы. Ага. Из-за того, что китайцам было самим сложно это все писать, они сделали, упростили. И многие иероглифы потеряли именно полностью вот эту вот смысловую нагрузку. Они больше- Получается, вот есть ключ, и этот ключ может сочетаться и с другим, как бы, да? И получается, вот такая же штучка будет и в другом иероглифе здесь где-нибудь, да? Да. Такое же может Ну вот быть. смотри, вот допустим, вот это коу, это рот, вот коу, это рот. Ага. То есть вот так вот. Это тен, это небеса, но также это день означает. Это вообще, кстати, Йосен Гонсы, это товарищ с ограниченной ответственностью. Это кто сделал этот колокол? А сколько у тебя времени ушло вот на то, чтобы выучить все эти много тысяч символов? Этот процесс, он был все время, лет 7. Ага, А ты 7 когда лет. приехал в Китай, ты знал? Нет, только не хау, как все. Нихао и сисе. Ну, И да, всё. нет, все я даже не знал. Не по-моему. знал? Я вообще приехал спонтанно. Я английский не знал. Мгм. У меня первый сосед был канадец, так я выучил английский. Есть такое мнение, что для китайского языка, для того, чтобы выучить, нужна железная жопа, простите. Чтобы у меня он был более-менее нормальным, я каждый день для себя ставил цель писать по 1000 иероглифов, просто прописывать. Вот это первые прям несколько лет у меня такая фишка была. И оно дало, да, 1000 прописывать. То есть не обязательно, что они разные. Может быть, один иероглиф, просто чтобы его именно шлифовать. Вот. И первый год языковых курсов был самый сложный, потом стало легче немножко. Но все равно это никогда не становится прям настолько легко. Давайте проверим Серегу. Скажи на китайском. Подписывайся на канал своим ходом. Guangzhou woman the YouTube. Твоим ходом никак не сказать, да, на китайском? Самостоятельно. Самостоятельные путешествия. Цзиёу Люсинь. Наверное, как-то так. Зион Люсинг. это Цзиёу. Цзиёу это свободно, Ага. Люсинь это путешествие. Или Люйоу. А теперь полностью подписывайся на канал типа самостоятельных путешественников, что-нибудь такое. Guangzhou woman YouTube. 就是Цзиёу Люсинь YouTube the channel. Ну, смотрите, правду говорит, реально все выучил. Вот здесь тоже такая атмосфера, ребята, умиротворение полное. Велосипедисты, полицейские катаются. Смотрите, какие газончики, цветочки, все так сделано просто. Вот ходишь, понимаешь, что над городом действительно люди работают, которые в правительстве, правильно? Все для людей, все красивенько, все аккуратненько, за всем следят. Красота. Но, конечно же, самый главный цветок сегодня здесь, на набережной, это вот этот лизончик. Смотрите, как красивенько. Знаешь, там вот есть желтый цвет, но твоя шляпа, она максимально желтая. Она просто уделывает все цветочки на этой набережной, понимаешь? А вот это самая жемчужина Востока, телевизионная башня, которую мы вчера с вами наблюдали. Вон с того берега. Сейчас она прямо перед нами. Туда можно подняться, стоит в районе 150-200 юаней. Там прозрачный пол, как мы уже с вами были в Бангкоке, помните? Здание с прозрачным дном, смотришь, там под тобой пролетают сотни этажей, как-то так. Но мы не пойдем. Уже видели подобное. Вообще до сих пор ходят слухи, что Китай это вот неразвитое государство, что здесь люди живут бедно. Давайте просто вот у Сереги спросим, он здесь давно живет. Что ты вообще сам думаешь по этому поводу, что люди вот так думают? Мне кажется, людям удобнее так думать, чтобы они свое болото так не покидали. Ага. Все, у нас здесь хорошо, там точно хуже. Но я, пожив здесь 9 лет, возвращаться не хочу. Тем не менее, я понимаю, что я вернусь когда-нибудь, но в данный момент это, наверное, самое продвинутое место, в котором я когда-либо был. И жизнь здесь вообще на порядок выше, чем в Казахстане. Ну, давай так, чего
что здесь есть такого вот супер крутого, чего нет в России, вот, что сразу бросается в глаза? Инфраструктура, вообще все развито, удобство, транспорт. Опять же, мы смотрим все эти кабинки, туалеты, все на каждом углу, помощь. Потом отношение, опять же, как к нам, к белым людям здесь по-прежнему хорошее. Оно стало хуже за последние годы из-за не самых таких умных индивидуумов, но тем не менее. Вот. И что еще? Ну, зарплаты высокие, да, действительно. То есть я здесь могу себе позволить покупать камеры за сотни тысяч рублей, как мое хобби. Я этим не зарабатываю вообще. Это мое хобби, меня это тащит, так сказать, снимать, и я могу себе это позволить. В России, чтобы таким делать, не знаю, заниматься, я не знаю, что нужно делать, чтобы покупать камеры за сотни тысяч рублей. Это уже в бизнес или воровать. Угу. А как вообще китайцы относятся вот к русским ребятам, которые сюда приезжают? Или жить, или просто отдыхать? Ну, к русским вообще отношение нормальное, хорошее, я бы даже сказал. Но если именно собираетесь работать моделью, кто сюда хочет приехать, чтобы работать моделью, к моделям относятся не очень хорошо, потому что модели... Потому что хлеб отнимают, да, типа не своих? То, что хлеб, много очень моделей, у них есть выбор, и они там могут девочек русских там в нижнем белье выгнать на улицу, на какие-то съемки, они все застужаются там. И недавно была история, как девочка маленькая вообще, она 16-летняя, что ли, модель, она вообще здесь умерла. Где-то там переохладилась, заболела, вот. То есть им вообще пофиг на то, как ты себя чувствуешь. То есть работа и все. Не хочешь, мы других найдем. Это из-за того, что рынок переполнен. Именно в том плане, что моделей слишком много. Моделям как бы не нужно языка. Они даже едва говорят на английском. Жопа, сиськи есть и вперед, да? Да. Даже не обязательно. С другой стороны, белое лицо, более-менее миловидное лицо. Все сюда приезжают. Даже я работал моделью, подработкой, когда был студентом. Это вообще, это очень легко. Я вообще слышал, что вот европейцев очень часто приглашают в клуб, или просто идешь такой по улице. Клуб, там много китайских ребят, девчонок, и ты такой европеец идешь, и тебя такие зовут, типа, давай, чувак, сюда, и ты садишься на входе, тебе бесплатно наливают коктейли, и за это еще деньги платят, потому что, типа, человек европейской внешности, он привлекает внимание китайцев. Все правильно, немножко с такими уточнениями. В Шанхае сейчас уже по большей части кастинги в эти клубы, то есть, чтобы тебе платили деньги, тебе все-таки нужно пройти кастинг, то есть девочки должны выглядеть более-менее так шлюховато, я бы сказал, сори. Вот. А мальчики должны быть очень высокие. Я 180 сантиметров, я низкий. Я для кастингов не подхожу. Но чтобы просто погулять и выпить там с китайцами, потусить, бесплатные напитки почти во всех клубах есть для иностранцев. То есть просто заходишь, тебе просто не так совсем нет? просто заходишь. Нужно знать промоутеров. Обычно это так случается. То есть ребята, опять же, русские, либо иностранцы какие-то, они промоутеры, они говорят, в таком-то клубе приходишь к такому-то времени, будут бесплатные напитки. Садишься, но качество напитков, вы сами понимаете, оно не самое высокое. Были случаи отравления. Один клуб закрыли после того, как девушка отравилась насмерть. У нее прям кровь носом пошла. Так что я бы не наседал на такие напитки бесплатные. Короче, ребята, не ищите халявы. Работайте над собой, зарабатывайте деньги по-нормальному. А вот вчера такой пример был, например, я хожу, выбираю какую-то одежду, ну просто идем, там лавочки, подходим к лавочке, я там подхожу, вот смотрю одежду, смотрю, говорю, вау, Виталик, смотри, как классно. Начинаю там либо мерить, либо просто там с Виталиком общаемся, подбегает просто вот через секунду толпа китайцев, начинает трогать те же самые вещи, там, о-о-о. И либо, если фоткаешься на фоне чего-то в какой-то там позе, тоже очень часто подходит, начинает точно так же фотографироваться после тебя, естественно, когда ты уйдешь. Ну, есть такое копирование, но мне кажется, это уже все равно отходит. Все понимают, что белый человек — это не пуп земли. Это уж совсем. Мне вот это вообще не нравится. Это белая кожа. Мы, наоборот, я загорать люблю. Мы шли, короче, по набережной, хоп, и нас замуровали. Сейчас будем показывать бескультурие наше российское. Потому что по-другому это никак не сделать. Вот оно, русское быдло, смотрите. Испортили все впечатления перед китайцами. Ну что, друзья, прямо сейчас перед вами райончик, который называется Луцзяцзуй. И здесь находится та самая телевизионная башня. Вот здесь самая большая в середине. Это Шанхайская башня. Шанхайская башня, 600 открывашка. метров в высоту, да. А рядом идет открывашка, мы ее узнаем. И чуть-чуть перед ней мы видим только кусочек. Это Динмао, это отель. Там Джеймс Бонд снимался один разок. Ага. Зацените, какой здесь пешеходный переход в виде круга, который находится как бы на втором ярусе. Посмотрите, как это круто смотрится. Обалденно вообще. Вот это все, смотрите. Воздушный пешеходный переход по кругу. И, соответственно, можно спуститься на любой улице. Очень удобно.
Смотрится прям так грандиозно. И причем подъем на этот переход происходит по эскалатору. Вот это, блин, будущее. Это, знаете, целая достопримечательность. Китайцы на меня смотрят, такие думают, вот какой-то больной придурок из России приехал, снимает обычный пешеходный переход. Понимаете, у нас такого просто нет. Я вот стою и я в шоке. Как это круто смотрится, эффектно вообще. Шанхай самая длинная система метрополитена в мире. Там больше 600 километров с ума найти. Ага. Слушай, ну, глядя на эту картинку со всеми станциями, так оно и есть. Станция метро, где это находится, называется Science Technology Museum. Мюзиум. Ну просто так это слово звучит, что он всегда говорит мюзиум. И получается, на этой станции находится музей, посвященный наукнике. И получается, здесь, на этой станции, находится музей, посвященный наукнике. Блин, какая наукника? Это новая технология. Наука и техника. Наукника. Музей, посвященный науке и технике. Вот он, какой огромный, красивый. Посмотрите, какая красота. Я, конечно, бы зашел, но просто времени нет. У нас хотим просто по городу погулять. А так, в принципе, музей, думаю, там внутри все так классно сделано, технологично и современно. И около этого метро находится парк, который называется Century Park, то есть парк тысячелетия. И до этого парка нам еще нужно дойти. Здесь такая дорожка сделана. Посмотрите, как цивильненько. Вот там вот метро получается. Видно все небоскребы. Дорожка ходит вон туда далеко. И как раз таки она нас доведет до этого парка. Вот и сам вход в парк уже виднеется. Здесь такие красивые часы. И они ходят. Представляете? Вход в парк стоит 10 юаней с человека. Но разве это не мило? Смотрите, такая парочка едет на такой карете по набережной этого парка. Вдоль вот этого пруда, по которому катамараны плавают. Красотища. Мне кажется, китайцам нужно отдельный памятник поставить за парки просто. Вот посмотрите, какая чистота, как все ухожено, какое все красивое. Мне вот в Шанхае с первого дня запомнились вот эти деревья. Они лысые. Я не знаю, что это за деревья. Возможно, когда лето, они все цветут, листики зеленые, там цветочки. Но сейчас это смотрится очень атмосферно, потому что их украшают эти вот красные китайские фонари. И смотрится это вообще великолепно. Вот так вот китайцы проводят время, друзья. Отдыхают, посмотрите, парк, приходят, ложатся, палаточки ставят с детьми. Вон дети бегают, самолетики запускают. Классно вообще. И вон там на фоне вы уже видите, сакура цветет. Мы не в Японии, но здесь сакура тоже имеет место быть. То есть можно так вот походить, погулять. Еще ни разу я не видел сакуру живьем. Все время на фоточках, в инстаграме там у всех. Но это место прям написано на карте, это Sakura Island. То есть мы пришли и не знаем, где сакура, да? Если честно, И как она выглядит, да? Друзья, приключение двух лохов в Китае продолжается. Это магнолия. Мы не туда пришли. Сейчас идем дальше, возможно, там будет сакура. Здесь еще в парке есть такое прикольное поле с желтыми цветами. Посмотрите, оно гигантское. Тут крутые видео получаются, крутые фотки. Много китайцев, все фоткаются. Кстати говоря, туристов вообще нет. Поэтому, когда мы были на острове Хайнань, одни русские. Здесь путешествуешь, туристов ноль просто. Вот мы одни из туристов. Как бы они есть, но город большой и сложно их встретить. А вот от этих газончиков, друзья, с цветочками я просто тащусь вообще. Представляете, то есть не заморочились, да, взяли, посадили разные цветочки, абсолютно разный цвет. Их огромное количество, это по всему парку, по всей территории. Так что за парки китайцам просто 5 с плюсом. Всем. Купили себе мороженое в парке, ну или за обычная трубочка. Мне вот это нравится, друзья. Такая спиралька. Здесь получается такой сок замороженный и обычное сливочное мороженое. Очень вкусно очень. 8 юаней все стоит. В общем, ребята, я запарился искать сакуру с этими ребятками. Походу, вот это сакура. Мы ее нашли. А может быть, это не она. В общем, я хочу уже скорее отсюда уехать, куда-нибудь покушать. Ребят, вот вам сейчас Виталик покажет цветочки поближе. Напишите, пожалуйста, в комментариях, сакура это или нет. Кто у нас цветовод? Диди работает на полную катушку. Вот и наш транспорт. 现在车都这样的。不知道，目前好像都是这样。对，这个有好像那个安卓系统还是什么？是安卓系统吗？安卓系统。Android。 Android? Ага. Посмотрите, какой огромный дисплей в автомобиле. А что за автомобиль вообще? Какой-то китайский, да? 这是电动车吗？啊，电动车吗？对，插电式的，插电式的。啊哈。
Это электрическая машина. Ага. Ну, китайская какая-то, да, марка, да? Да. Этот автомобиль вообще гибридный, и вот на автомобиле, которые электрические, гибридные, на них государство дает бесплатно повесить номер автомобильный, потому что так номер сколько стоит? 90 тысяч юаней. На любой автомобиль, да? Офигеть. И таким образом государство за экологию, то есть поднимают уровень экологии, чистоты, чтобы убрать все автомобили, которые на бензине, и как можно больше, чтобы покупали люди электрические. Машина стоит это 140 тысяч юаней. Только недавно он Получается купил. 20 тысяч долларов. Друзья, следующий район называется Тяньцзифан. Это вот такой вот переулок или улица. Она такая крытая. И там очень много всего интересного. Параллельно здесь торговые центры, куча людей, в общем, все как и всегда. Я уже еле стою на ногах, вообще просто нет сил сегодня. Весь город облазили. Шанхай настолько огромный, что пытаться его за 4 дня оббежать весь невозможно. Мы сюда еще приедем, наверное, поснимать. Здесь не одна улица, друзья, здесь огромный просто лабиринт. Можешь туда пойти, можно вон туда пойти, можно пойти вот сюда. И все это интересные магазинчики с необычными товарами. Помните, в Гуанчжоу были тоже вот эти сосиски знаменитые, которые продавались только в одном месте. Здесь они тоже есть. А это настоящие, кстати? Нет. Я вот это бы съел. Давайте возьмем одну, попробуем. Все. Ну вот и наша сосисочка, друзья. Вот такая вот. Стоит очень дорого, 25 юаней. Но она сказала, что типа эти сосиски отличаются от тех, которые вы пробовали, потому что там типа жир, а здесь только мясо. Натуральное. Все дела. Сейчас протестируем. Натуральная крыска. Ну вообще да, очень вкусненько. Мы не острую взяли. Ну, Не остро? не. Такая аппетитненькая. Желаешь? Я слишком стар, чтобы такое есть. Смотрите, какая красота. Такие типа фонарики, и там летает снег. Типа искусственный, красиво. Друзья, 35 юаней, такого я еще не видел. Смотрите, это кокос. Но фишка в том, что верхнюю часть кокоса полностью снимает. И то, что внутри, вот эта вот белая стружка, которую мы кушаем, сейчас вы увидите, офигеете. Сейчас получится яйцо кокосовое, которое внутри. Его целиком можно будет съесть. Я на самом деле офигел, когда это увидел. То есть у них уже заготовочки лежат, смотрите. Берется так, делается, хоп. И вся внутренняя часть кокоса оказывается здесь. Вместе с водой ставится трубочка. Это бомба. То есть эту стружку кокосовую можно будет съесть. Это как шарик, да? Как эти. Это как шарик, Они просто его изначально расслабляют. выпивается вся жидкость изнутри. И теперь, смотрите, мы всю жидкость выпили, просто берем вот этот шарик. Вот он, его можно съесть. Здесь такая, смотрите, прикольная локация. Такой мужчина сидит, сигаретку курит. И птички в клетках сидят такие. Красоточки эти. Они такие пупсики. Здесь очень много разных таких магазинчиков, где необычные вещи продаются. Например, можно выбрать любой рисунок, и вам наносят его на футболку. Или же вот из анимешек. Разные герои. В этом плане, конечно, у них вот с сувениркой, особенно вот для китайцев даже, да, это все очень сильно развито. Вот анимешечки всякие маленькие. Я знаю, что этот чувачок, он из одного мультика, он очень знаменитый. Я даже видел его где-то там на торрентах, но я ни разу его не смотрел. Попасть надо? Не попало. Что будет, если пойдешь? Дай я закину, смотри. Не-не-не, ну стой. Видишь, что будет? А смотри, что он делает, он его съедает. Фига себе. Опа, и съел, да? 1 юань. Вот такие всякие штучки, смотрите, да. Так все это мило смотрится. Я вот все бы купил, но дома тупо места нет, чтобы все это поставить. Так, друзья, день подходит к концу. У меня нет вообще ног, я еле сижу. Просто огромный город, и вот просто сам напрашивается вопрос, Серега, сколько вообще нужно дней, чтобы вот максимально окунуться в атмосферу Шанхая, посмотреть такие все места, погулять, как считаешь? До недели. Все зависит от того, будете вы посещать Диснейленд, потому что это 1 день как по минимуму на него потратить надо. А вот на такие места, на небоскребы, ну, 3-4 дня прям топчик. Как бы тут много музеев, много всего, но оно такое уже более локальное. А чтобы вдохнуть Шанхай, почувствовать его, мне кажется, реально 3-4 дня по основным местам пройдетесь. Еще нам вопрос в сторис написали, я не буду его прям досконально полностью прочитывать, я просто спрошу, есть ли здесь развлечения для мужиков, короче? Ну, у меня ребята работают, они как бы водят здесь бизнесменов, то есть они отработали, сделку заключили, и, ну, что они хотят поискать? Девушек хотят поискать. Да, есть много, и цены от 200 юаней до бесконечности. Причем, как бы, проституция запрещена в Шанхае, ну, вообще в Китае. При этом такие магазинчики, вроде как, они типа массажные салоны, но там девушки сидят уже одеты как медсестры, еще что-то такое сразу как бы намекает.
И, ну, там уже как кто-то в такие места ходит, кто-то ходит в места типа Нуру массаж, может кто-то знает, прям в японском стиле, с маслом и плюшками. Это отдельная история. Наши мужчины, особенно в возрасте за 40 лет, они очень любят такое дело, в том числе и женатые. Короче, ребята, в общем, здесь все это дело есть. На ваш вопрос мы ответили. Если вам интересно, просто гуглите Обращайтесь и к Сереге, да? ищите. Обращайтесь к Сереге. Обращайтесь к Сереге, инстаграм Сереги оставим в описании. Нет, к сожалению, ничем не посоветую, ни разу не был, но есть такие места. Если поискать, мне кажется, то найти можно. У Сереги вообще есть Инстаграм, он здесь живет давно, и у него дрон летает на квадрокоптере, классные фоточки делает. Многие фотки попадают в журналы. Так что ссылочку оставлю в описании, если кому интересно посмотреть, что вообще творится в Шанхае. Если вы собираетесь, в описании будет, заходите, подписывайтесь. Прошло 2 часа, поступил еще один вопрос. Когда лучше всего ехать в Шанхай? Самое лучшее время – это осень. Это не жарко, нет дождей преимущественно. И температура воздуха в районе 25-30 градусов, то есть комфортная. Днем ты ходишь в шортах, вечером накидываешь что-то легенькое. Потому что лето будет плюс 40, зима плохая, нет отопления, холодно, дома холодно, на улице холодно. Такая промозглая погода, вообще не советую. Весной сезон дождей. Вот скоро будет сезон дождей, кстати, еще. И я не советую. Вот осень самый топчик. И тем временем нам принесли уже пиццу. Мы эту пиццу ждали 2 часа, нам даже сделали комплимент, 2 пива принесли. Тоненькое тесто – это залог хорошей пиццы. Очень много сыра. Сочненько. Ну, пицца знатная, друзья. Не зря мы ждали. Прям вот от души сделали. Столько сыра напихали сюда. Ну все, друзья, Шанхай заканчивается. Из окна потрясающий вид на сам город. Наша квартира. И вы не поверите, куда мы едем. Как вы думаете? Мы едем в круиз. В круиз из Китая в Японию на 7 дней. Это будет просто разрывной контент, так что ждите, скоро все будет. Напишите в комментариях, как вам вообще сезон с Китая, потому что мы очень старались. Я монтировал все в реальном времени, это крайне сложно, но я вообще кайфанул по полной программе. Надеюсь, вы тоже. Все, всех обнимаем, целуем, любим. На инстаграмы, на ВКонтакте, на наш YouTube канал подписываемся, на колокольчик нажимаем. Все вещи собраны. Все, увидимся в Японии. Пока-пока.